заехала в какую-то местность, а тут все в снегу. Не знаю почему. С той стороны, смотрите, все в снегу. И с этой. Вроде бы и зелененькие кустики уже, и в то же время снега валом. Там вон тоже. Видите, все белое. Вон все поле туда далеко. Вообще красота. Привет, мои любимые. Привет-привет. Да, я спала 1 час. Вообще в поезде не могу спать. Сижу, семечки ем. И слушаю смысловые галлюцинации. Какая красота. Только что ехала. Было все зеленое. А сейчас куда-то заехали в снегу. Березки и снег. Пробивается зеленая трава. Вообще так символично. Красота. Березочки такие вообще. Мне сейчас написали в Евпатории, уже цветы цветут. Но еще снег лежит, видите? Где-то снег. Да, мне Людочка прислала фотку ВКонтакте, что в Туапсе тоже цветы везде. Завтра приедем, посмотрим, какие там цветы. Смотрите, все в снегу. У-ху. Не знаю, может, мы от Москвы куда-то свернули, что все такое заснеженное. Вообще прикол. Где-то еду места, все зеленое, все зеленое вообще. А где-то еду места, еще зима. Наша матушка. Вот так. Показала вам снежок. Тверская. Что-то Тюмень. А, или Тверь. Фу, какая Тюмень. Тюмень это же где-то вообще на севере. Что, оговорочка по Фрейду. Все огороды у них завалены снегом. И солнышко. Красота.